Заявление отвода – это всегда очень неприятная процедура. Вот трудишься месяцами, привыкаешь, иногда длительные процессы. В общем, как-то участники процесса по-разному друг друга понимают, ощущают. Что-то очень нравится, что-то очень не нравится. И как бы встаешь с отводом и перечеркиваешь все, что было сделано позитивного, хорошего, правильного, то, что вызывает у тебя одобрение. А вот вдруг наступает момент, и адвокат ли, прокурор ли, обвинение или защита вдруг осознает, ничего личного, что вот этот председательствующий, уважаемый, грамотный, во всех отношениях, юрист и законник, он должен быть отведен. Нам нелегко дались это решение заявить вам отвод. Очень нелегко, потому что возникали и ранее такие основания. И, Ваша честь, я сейчас об этих основаниях должна со своей стороны проговорить. Значит, было несколько решений, когда защита была категорически не согласна, мы заявляли возражения, мы каким-то образом старались, чтобы суд, по нашему мнению, нарушения, допущенные судом, как-то устранил или не допускал, или слышал защиту и понимал бы. Но нарушение нарушением рознь. В этой связи вот отказ в вызове ключевых свидетелей, а мы полагаем, что это ключевые свидетели, и не только те, которых перечислил мой уважаемый коллега Беков. Если мы будем уже развернуто на эту тему говорить, мы несколько других фамилий назовем. Но он совершенно был прав, когда он сказал, что в центре этого события персона, которую не допросить нельзя. Это суть событий, это существо, это не проходящая фигура. И, конечно, отказ в вызове таких свидетелей говорит о том, что вот суду не хочется, нам тоже не хочется влезать в политику, суду очень не хочется обнажить политическую проблему, которая в этом деле возникает. Гораздо легче взять обвинительное заключение, просмотреть определенные тезисы, формально с ними согласиться и на этом закончиться. Но мне кажется, не таков наш председательствующий. Извините, пожалуйста, всегда очень трудно заявлять отвод. Мне думается, что вы, Ваша честь, видите в этом деле все. И более того, лучше нас. И в этом смысле тот факт, о котором говорил мой коллега адвокат Беков, что вы огласили показания, в том числе нашего подзащитного Ахмеда Проходова, я тем с большим основанием могу об этом сокрушаться, говорит о том, что есть тот состав вмененного преступления, которого мой подзащитный и никто здесь не совершал. Но его фактологически надо как-то доказывать. И у обвинения с этой частью доказательств очень плохо, совсем никак, просто из ряда вон плохо. И если не огласить показания, данные по этому факту, по понятному факту, господин Беков об этом уже говорил, значит, то данных фактических для обвинения будет недостаточно. И что в этой ситуации делает председательствующий, который должен быть объективным, независимым арбитром между обвинением и защитой? Он должен фактически сказать: так, эта часть обвинения не доказана. И я не могу дальше двигаться по этому обвинению. Это не вы, Ваша честь, это не ваш промах, это не ваш недостаток или еще что-то. Это промах или недостаток обвинения. А может быть, просто безосновательность этого обвинения. При этом вы принимаете решение, после которого все защитники, не сговариваясь, которые сильно сомневались по поводу многих моментов, когда было намерение заявить вам отвод, все-таки в этот раз все защитники поняли: да, к сожалению великому, председательствующий в этом деле
хочет дотянуть до того, чтобы эта часть недоказанного обвинения была бы доказана. А она не доказана, Ваша честь. Потому что нельзя оглашать показания свидетеля, и вы это лучше меня знаете. И вы идете на это. И нам становится, в общем, тяжело дальше работать. Тяжело работать, потому что мы хотим доверять председательствующему, и больше не можем. Я вам и третий момент скажу. Вообще оснований могло бы быть много. Ну вот не допрос ключевых свидетелей. Оглашение показаний, данных в качестве свидетелей, где они предупреждались за формально, они вообще честные просто люди. Они просто всегда говорят правду. Но дело не в этом. Они формально предупреждались об ответственности за дачу заведомо ложных показаний, об отказе, об ответственности за отказ от дачи показаний. И вот когда такие показания оглашаются, дальше нельзя идти. Дальше предрешен, во всяком случае, в этой части приговор. И мы это осознаем. Обвинение, недоработавшее по этому делу, это осознает. И защита это осознает. И я боюсь, что и председательствующий, я не хочу строить никаких догадок, но отчетливо понимать, что этого делать нельзя, вы понимаете. Я не сомневаюсь. И есть третий момент, который меня постоянно мучает. Мне иногда коллеги вообще говорят: не раздражай уже председательствующего, сиди, молчи. И я не могу молчать, Ваша честь. Мы не имеем протокола судебного заседания. Это документ. У нас есть записи. Вот мы тут с коллегами собрались, скинулись, и у нас секретари за одну неделю, прослушав все ключевые показания, бам-бам-бам, набрали и все. И есть документ у нас. Но это не документ, потому что это наш. То, как мы услышали протокол. А то, как вы услышали протокол, а нам важны только вы. Потому что вы, уходя в совещательную комнату, вы, собственно, возьмете протокол. Да и мы, выступая в защитительной части нашей сторон, мы должны видеть этот документ. Я, простите, за 44 года столько сфальсифицированных протоколов, я вас не обвиняю, но я их видела столько, что мне надоело с ними бороться. Сейчас закон позволяет выдавать защите по мере изготовления протокола. Вы нам говорите 2 месяца назад, что готов только февраль. Это не логично, это неправдоподобно. И я отношусь к протоколу судебного заседания так, как мне предписывает к нему относиться Верховный суд, Конституционный суд и Европейский суд по правам человека. Это ключевой документ по делу. И я должна вслепую, не видя этого документа, выступать. И я понимаю, вот когда судья говорит о сложностях, о том, что секретарь целый день там сидит и пишет, я, во-первых, не понимаю, что можно столько времени готовить. Все-таки у нас очень много перерывов, и я знаю загруженность суда, я все понимаю. Но это очень важно. На кону жизни и репутация, и свобода моих дорогих подзащитных. Понимаете? И я не могу себе позволить никакой, знаете, такой вежливости. Ну ладно, судье трудно, судье плохо, судье нехорошо, судье. По секретарю плохо, секретарю трудно. Протокол дайте, пожалуйста. Вы его не даете упорно. И мне с этим, во-первых, моя защита становится неполноценной. Я прослушала все, что мне коллеги предоставили. Я за всем стараюсь следить. Более того, для моей роли, так сказать, фиксатора нарушений Европейской конвенции, как мне тут моими коллегами по защите отведена, это может быть и не надо. Но моим коллегам это нужно. И они постоянно об этом вам напоминают. Ваша честь. Только эти 3 обстоятельства, хотя я могла бы перечислить и все, и фактически закрытое судебное заседание, и наш зал, и все такое, при том, что, опять же, хочется сказать, ну суд же сделал все возможное, все наилучшее. Нет, не все. Нет, не все. Если по гамбургскому счету, то это должен был быть большой зал, вообще не в этой республике, вернее, не в этом субъекте федерации, об этом особенный разговор. Очень много, что я могла бы сказать. Но вот непосредственным основанием к тому, чтобы мы вот так вот с коллегами все-таки решили, нет, необходимо сделать отвод, это вот не вызов ключевых свидетелей,
Это оглашение показаний, которое стало непосредственным фактом, вызвавшим у нас вот это недоверие. И, конечно, отсутствие протокола судебного заседания.